Для меня то я считаю, что очень хорошо прошло. Во-первых, я хочу сказать, что я сам потянулся немножко и общаясь с художниками. Во-вторых, я много узнал для себя нового, потому что, как бы, знаете, не имея такой практики, да, я же сам не художник, так, а работаю только с картинами, а не работаю с художниками вот так непосредственно, то, конечно, очень много теряешь. В данном случае я для себя открыл такую школу и такой прекрасный... Направление как акварель. И здесь художник Украины, Кравченко э, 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 Анатолий Григорьевич, прекрасно представил акварель. Я загорелся акварелью, я полюбил акварель. И в следующем году, в этом, в этом году, в сентябре месяце я уже пригласил его в Кировоград для того, чтобы он например, поработал у нас. Еще будет у него маленький планер такой будет в Кировограде. И во-вторых, сделать его выставку, семейную выставку, потому что у меня жена э, в живописи занимается. Одесский, да? Да. Одесский. А на вашу думку, все вам сподобалося, чи є ще над чем працювати? Я думаю, що... нас не совсем так, потому что у каждого человека, у каждого художника есть своя потребность в чем-то. И вот э, самое главное, что я это себя вынес, это перед тем, как приглашать художников, ты должен узнать, что они любят, что они хотят, и тогда уже мы можем как бы из этого создать программу. Вот в данном случае кто-то любит старые домики, кто-то любит именно э, там берег, кладочку какую-то, кто-то лодки любит и так далее. То есть у каждого есть свои, ну как бы э, Мухи. Да -да -да, <свят> такие пристрастия. Поэтому вот как бы вот это нужно больше узнавать художника до того, что я не, я не сделаю.